Готова? Да. Начинай. Все небо объято грозою, стрельба в Подмосковье слышней. Прощается школьница Зоя с любимой Москвою своей. Мешок вещевой за плечами, но он не велик, не тяжел. Уходит она в партизаны, куда приказал комсомол. Ушла, ни письма, ни привета, не шлет наша Зоя домой. И вот у Петрищева где-то выходит тропинкой лесной. Идет на опасное дело, в холодной предутренней мгле. Синичка с просонья запела, петух закричал на селе. Немецкие кони в конюшне, поджечь поскорей и уйти. Но спички в руках непослушны, они отсырели в пути. А мама, наверное, дома. О, как ты далек этот дом! Гори, разгорайся, солома, высоким горящим костром. Не солнце встает из тумана, то склады фашистов горят. Ждут Зою друзья-партизаны, но ей не вернуться назад. Ей руки веревкой связали, ее на допрос повели. Там били ее и пытали, но волю сломить не смогли. На страшную казнь под конвоем, босая, ступая на снег, шла гордо школьница Зоя, советский простой человек. И взглядом своим умирая, она подбодряла народ. И слава, как песня живая, в народе о ней не умрет. Спасибо, молодец. А кто-то у нас готов? Уважаемые. Готов? Начинай. Я сегодня до зари встану, по широкому пройдусь полю. Что-то с памятью моей стало, все, что было, не со мной, помню. Бьют дождинки по щекам полы. Для вселенной 20 лет мало. Даже не был я знаком с парнем, обещавшим я вернусь, мама. А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Обещает быть весна долгой, ждет отборного зерна пашня. И живу я на земле доброй, за себя и за того парня. Я от тяжести такой горблюсь, но иначе быть нельзя. Если все зовет меня его голос, все звучит во мне его песня, а степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Просыпаемся мы, грохочет над полночью. То ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Спасибо. Аплодисменты. Пожалуйста, выходим на сцену. Выходим, выходим. Уважаемые друзья, мы приветствуем вас на акции в 6 часов вечера после войны.
Каждый из вас может стать участником съемок документального фильма и прочитать стихотворение о войне. Пожалуйста, вспоминаю стихи, подходим в гривёрный цех, костюмерный цех и выходим на съемочную площадку. Кто готов, пожалуйста, выходим. Готовы? Начали. Женщине не нужно воевать. Пусть она, красивая и хрупкая, будет просто женщина и мать. Свой очаг, хранящую голубкою. Женщине не нужно воевать. Батальон огнем к земле пришитый. Кто-то должен битву поднимать. Хоть умри, а в жизни стань защитой! И звенит девичий голосок! Бей врагов! Стремителен бросок. На высотке свет сошелся клином. Батальон поднялся! И осилил. Ей готовы были руки целовать. Все солдаты, старше и моложе. Это подвиг, это так, но все же женщине не нужно воевать. Спасибо. Уважаемые артисты, кто готов в костюмах и в гриме, пожалуйста, выходим на площадку. Бьется в тесной печурке огонь, на поленьях смола, как слеза, и поет мне в землянке гармонь про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты в белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтобы слышала ты, как тоскует мой голос живой. Ты сейчас далеко-далеко, между нами снега и снега. До тебя мне дойти нелегко, а до смерти четыре шага. Пой, гармоника, вьюги назло, заплутавшее счастье зови. Мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви. Мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви. Спасибо. Материалы будут выложены в группе театра фестиваля «Балтийский дом» ВКонтакте в виде фильма. Готовы? Начинайте. Юрий Воронов, «Февраль». Какая длинная зима, как время медленно крадется. В ночи ни люди, ни дома не знают, кто из них проснется. И поутру, когда ветра метелью застилают небо, опять короче, чем вчера, людская очередь за хлебом. Нас голод убивает страх, но он же убивает силы. На пискаревских пустырях все шире братские могилы.
И зря порою говорят, не все снаряды убивают. Когда мишенью Ленинград, я знаю, мимо не бывает. И даже падая в Неву, снаряды в нас, чтоб нас ломало. Вчера там каменному льву осколком лапу оторвало. Но лев молчит, молчат дома, а нам по-прежнему бороться, чтоб жить и не сойти с ума. Какая длинная зима, как время медленно крадется. Спасибо. Пользуясь случаем, всех поздравляю с Днем Победы. Запас прочности. До сих пор совсем не понимаю, как же я, худа и мала, сквозь пожары к победному маю, к кирзачах стопудовую дошла. И откуда взялось столько силы, даже у самых слабейших из нас? Что гадать, был и есть у России вечной прочности, вечный запас. Спасибо. Жали варварство. Они с детьми погнали матерей и яму рыть заставили, а сами они стояли кучка дикарей и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел Хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда, вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышла на поля. В последний раз детей поцеловала, в последний раз. Шумел осенний лес, казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб завалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна. Как не лишиться и рассудка? Все понял, понял, все малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет и как лист держать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже, нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу против дула прямо. Я, мама, жить хочу, не надо, мама, пусти меня, пусти, чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок, и страшен плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой, сейчас вдохнешь ты вольно, закрой глаза. Но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и залила кровь по шее лентокрасно извиваясь. Две жизни на землю падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез, горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас, но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами.
И пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотает жадно, кровь наших матерей. Спасибо. Хорошо. Владимир Высоцкий. На братских могилах. На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают. К ним кто-то приносит букеты цветов, и вечный огонь зажигают. Здесь раньше вставала земля на дыбы, а нынче гранитные плиты. Здесь нет ни одной персональной судьбы. Все судьбы в единую слиты. А в вечном огне виден вспыхнувший танк, горящие русские хаты, горящий Смоленск и горящий Рейхстаг, горящее сердце солдата. У братских могил нет заплаканных вдов. Сюда ходят люди покрепче. На братских могилах не ставят крестов. Но разве от этого легче? Спасибо. Да, нормально. Майор привез мальчишку на лафете. Погибла мать, сын не простился с ней. За 10 лет на том и этом свете ему зачтут за эти 10 дней. Его везли из крепости, из Бреста. Был царапан пулями лафет. Отцу казалось, что надежнее место. Отныне в мире для ребенка нет. Отец был ранен и разбита пушка. Привязанный к щиту, чтоб не упал, прижав к груди заснувшую игрушку, седой мальчишка на лафете спал. Мы шли ему навстречу из России. Проснувшись, он махал войскам рукой. Ты говоришь, что есть еще другие, что я там был, и мне пора домой. Ты это горе знаешь понаслышке, а нам оно оборвало сердца. Кто раз увидел этого мальчишку, домой прийти не сможет до конца. Я должен видеть теми же глазами, которыми я плакал там, в пыли, как тот мальчишка возвратится с нами и поцелует горсть своей земли. За все, чем мы с тобой дорожили, призвал нас к бою воинский закон. Теперь мой дом не там, где прежде жили, а там, где у мальчишки лает на том. Спасибо. Готовы? Начали. Им холод, кровавит застывшие губы. И бум смекает из рук скрипачей. Но флейты поют, надрываются трубы. И арфа вступает, как горный ручей. И пальцы на лед западающих клавиш бросает, не чувствуя рук, пианист. Над вихрем бушующих вьюг и пожарищ их звуки победно и гордо неслись. А чтобы все это сегодня случилось, они сквозь израненный город брели, и сани за спинами их волочились. Они так валторны и скрипки везли. И темная пропасть концертного зала, когда они все же добрались туда, напомнила им о военных вокзалах, где люди неделями ждут поезда. Пальто и ушанки, упавшие в кресло, почти безразличный, измученный взгляд. Так было. Но лица людские воскресли. Лишь звуки настройки нестройной песни внезапно обрушили свой водопад. Никто не узнал, что сегодня на сцену в последнем ряду посадили врача, а рядом на случай возможной замены стояли ударник и два скрипача. Концерт начался, и под гул канонады она, как обычно, гремела окрест. Невидимый диктор сказал Ленинграду: «Внимание! Играет блокадный оркестр!» И музыка встала над мраком развалин, крушила безмолвие темных квартир. И слушал ее ошарашенный мир. Вы так бы смогли, если б вы
умирали. Спасибо. Готовы? Да. Начали. Юлия Друнина, Зинка. Мы легли у разбитой ели. Ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее на продрогшей сырой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимые, у меня лишь она одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом, на пороге бурлит весна. Старой, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле, вдруг приказ наступать вперед. Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше, шли без митингов и знамен. В оцепление попал подорший наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку, мы прорвались по черной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы со славой хотели жить! Ура! И чему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит. Ее тело своей шинелью накрывало я, зубы сжав. Белорусские хаты пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимые. У нее была ты одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом. На пороге стоит весна, и старушка в цветастом платье пред иконой свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб она тебя не ждала. Спасибо. Готов? Начинай. Из подрухнувших перекрытий, исковерканный шкаф, как гроб, кто-то крикнул: «Врача зовите!» Кто-то крестит с надеждой лоб. А ему уже плачь, не плачь, не поможет ни бог, ни врач. День ли, ночь сейчас, он не знает, и с лица не смахнет мне слез. Он глядит, уже не мигая, на вечерние гроздья звезд. Эту бомбу метнули с неба, из-за туч среди белого дня. Я спешил из булочной с хлебом, не успел. Ты прости меня. Спасибо, молодец. Уважаемые друзья, мы приветствуем вас на акции, которая называется «В 6 часов вечера после войны». Каждый из вас может стать участником съемочного процесса документального фильма и прочитать стихотворение о войне. Справа от меня находится гримерная и костюмерная цеха, и после них вы можете появиться здесь, на съемочной площадке, с стихотворением о войне. Пожалуйста, готовы, у нас есть? Так. Ах,
война, что ж ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы, наши мальчики головы подняли. Повзрослели они до поры, на пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики, мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь вы, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат. И себя не щадите, и все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, война, что ж ты сделала, подлая? Вместо свадеб разлуки и дым. Наши девочки платьица белые раздарили сестренкам своим. Сапоги, ну куда от них денешься? Да зеленые крылья погон. Вы наплюйте на сплетников, девочки, мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить вам не во что, что идете войной наугад. До свидания, девочки, девочки, постарайтесь вернуться назад. Спасибо. Так, уважаемые артисты, кто готов? Пойдем. Раз. Готовы? Начали. Константин Симонов. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино на помин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь. Всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Браво! Браво! Спасибо! Готовы? Начали. Константин Симонов. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди, жди, когда наводит грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино на помин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тут пусть скажет, повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Спасибо. Уважаемые друзья, мы приветствуем вас на акции в 6 часов вечера после войны.
Каждый из вас может стать участником съемок документального фильма.